Внимание! Эксперимент. У Юрия Визбора есть Варвара, внучка. И она выступила на эстраде. Спела песню. А зима была большая. Оцените на ночь глядя эту песню. Мне интересно. А зима была большая. Говорят, что это Визбор и Юрий сочинил. Даже не знаю. Я не слушал. Мне принесли сейчас. И главное, эту песню принесла мне моя жена по имени Таня. Ну, пять будет Варвара Визбор. Встречайте на ночь глядя зимние узоры.